В эфире новости, в студии Петр Васильев. Здравствуйте. Коротко о самых заметных событиях к этому часу. Первую в мире ядерную энергосистему с замкнутым топливным циклом Россия запустит к 30 году. Об этом президент страны Владимир Путин заявил на заседании глобального атомного форума. Республика готовится встречать один из самых главных праздников – День государственности. Расскажем, какие мероприятия прошли в районах в преддверии 27 сентября. Центральная районная библиотека Усть-Алданского района развивается в ногу со временем. На ее базе открыли модельную библиотеку нового поколения. Новый технологический этап наступает во всем мире, и все больше стран начинают воспринимать мирный атом как возможность для долгосрочного ускоренного развития в новых условиях. Об этом заявил президент России Владимир Путин во время заседания глобального атомного форума, проходящего в рамках мировой атомной недели. Он отметил, что только Россия обладает компетенциями во всей технологической цепочке ядерной энергетики. И что также крайне важно снять, по сути, вопрос обеспеченности ураном. Отмечу, что испытание всего спектра передовых материалов для замкнутого цикла планируется на базе Международного центра исследований. Он формируется в Ульяновской области в России. И мы приглашаем ученых из разных стран к сотрудничеству в развитии технологий, которые открывают новую, без всякого преувеличения, новую эпоху в атомной энергетике. Жители арктических и северных районов отрезаны от связи с Большой Землей. С начала сентября полярные авиалинии, единственная компания, совершающая внутриреспубликанские перевозки, резко сократила количество рейсов по социально значимым маршрутам. Причиной тому исчерпание средств из бюджета Якутии. При потребности в 1 миллиард госфинансирование в этом году составило чуть больше 300 миллионов рублей. Эту сумму компания освоила еще в июне. Потому билеты в труднодоступные пункты теперь продаются не по субсидированным тарифам. Сейчас жителям предлагают билеты по экономически обоснованным ценам со скидкой от 20 до 40%. Как будет обстоять ситуация в дальнейшем, зависит от депутатов Илтумен. Парламентарии утвердят бюджет республики на следующий год уже в осеннюю сессию. Потребности по загрузке муниципальных образований, такие рейсы продолжаются выполнение. Тем самым, чтобы улучшить и определенная доступность была с администрацией муниципального образования, мы смотрим загрузку воздушных судов, авиакомпаний, например, полярные авиалинии и так далее. На сегодняшний день социально значимыми перевозками по состоянию на сегодня порядка 500 рейсов выполнено. Это по всем арктическим районам. В принципе, если определенная острая потребность возникает, при определенной загрузке с муниципалитетами схема уже налажена. День государственности республики в преддверии праздника встречают в Намском районе, где родились и выросли первые руководители Якутии, советский и партийный деятель Илья Винокуров, выдающийся государственный и политический деятель Максим Амосов, которым выпала доля руководить якутской автономией в самые тяжелые годы Великой Отечественной. По традиции в этот день состоялась торжественная церемония возложения цветов. Поэтому с этой точки зрения значение Дня государственности, конечно, очень сложно переоценить. И сегодня мы делаем все для того, чтобы не только память об отцах-основателях, о тех людях, которые приняли важные решения. В первую очередь, это наш первый президент Михаил Ефимович Николаев. О них не только помнили как о личностях, но прежде всего помнили об их идеях, об их делах, которые легли в основу государственности нашей республики. В преддверии праздника в селе Черкех открыли крупный автомобильный мост через реку Тата. Теперь этот мост соединит с районным центром самые отдаленные нас лега. Также в селе Черкех на местности Умсан состоялось торжественное открытие памятного знака основоположнику высшего юридического образования в республике, участнику Великой Отечественной, заслуженному юристу республики Саха, доктору юридических наук, профессору Михаилу Федорову. Сегодня, отдавая дань уважения нашим великим сынам якутского народа, мы вспоминали и Михаила Ефимовича Николаева, который 35 лет под его руководством была основана новая республика. Уже республика Саха-Якутия, была принята декларация о государственном суверенитете, который заложил фундамент, основу для дальнейшего развития нашей республики. Были созданы новые государственные органы, конституция, другие важнейшие решения под его руководством определили дальнейшую судьбу нашей республики. И вот почему сегодня уже по прошествии 35 лет республика находится на достаточно высоком уровне социально-экономического развития, потому что те решения,
которые были приняты, они определили действительно дальнейший вектор развития нашей республики. Мероприятия предстоящего праздника в Верхнебелюйском районе начали с торжественного митинга в Харабалахском наследии. Традиционно все собрались у памятника Исидора Барахова, видного государственного деятеля, общественно-политического деятеля, человека, стоявшего у истоков создания якутской автономии. Возложили к памятнику живые цветы. После чего провели собрание общественности, посвященное Дню государственности. День государственности – это, конечно, очень знаковая дата, потому что наш первый президент Михаил Ефимович Николаев очень много сделал для того, чтобы была принята декларация о суверенитете нашей республики, благодаря которому у нас есть свой бюджет, свои официальные символы. Мы, как отдельный субъект в составе могучей России, нашей великой страны, будем дальше вместе развиваться. Конечно, это вот значимость этого дня мы должны передать своим детям, внукам, чтобы они дальше передавали из поколения в поколение, чтобы помнили нашу историю и гордились людьми, которые эту историю творили. К другим темам новоизбранный глава Хангаласского района Сергей Гребнев официально вступил в должность. Торжественная церемония инаугурации состоялась в Покровске. Поздравить Гребнева с этим событием пришли его соратники, коллеги, друзья, члены семьи, а также жители района, которые доверили ему управление районом. Церемонию облачения в якутскую национальную одежду с серебряными атрибутами провели его классная руководительница Екатерина Платонова и председатель районного совета депутатов Анатолий Антонов. Затем Гребнев принес присягу, после чего был благословен в ходе традиционного обряда Алгыс. Напомню, на выборах главы района Сергей Гребнев одержал победу как самовыдвиженец, а после выборов вступил в ряды партии «Единая Россия». Я ожидаю от него очень многого. Очень многого ожидаю, что наконец-то Хангаласский улус у нас будет в числе лучших улусов, потому что он трудяга, он не высокомерный. Поэтому я считаю, если его команда, население, хангаласцы его поддержат, он, конечно, в поле не воин. Да? Вот слова Михаила Ефимовича «знанием победишь». Да? А вот эти слова я могу сказать также, у него знаний хватает, но он трудом победит и при поддержке, конечно, населения улуса. В республике выполнены почти все планы кормозаготовительной кампании. На сегодня приготовлено порядка 410 тысяч тонн. Это 112% от планируемого объема. Продолжается пополнение запасов корма для животных. Сейчас отложено более 13 тысяч тонн сенажа и 27 тысяч тонн силоса. Уборка зерновых выполнена на 104%, что равняется 12 тысячам тонн. Этот показатель на 167% больше, чем в прошлом году. Урожайность картофеля, например, на данный момент составляет 87% от плана. Овощи убрано 21 325 тонн, это 74% от плана. И больше тоже по 13% прошлого года. Урожайность, значит, тоже высокая, чем в прошлом году. По завозу, значит, пострадавшим районам Имякона сегодня план стоит 1200 тонн. На сегодня доставлено 780 тонн сена, 414 тонн пути. Более сотни человек объединил круглый стол, прошедший в рамках Якутия-Экспо. Повестка мероприятия – история купца Николая Кривошапкина, мецената аймяконско-барагонского наследия. Обсужденные вопросы, связанные с судьбой наследия почетного инородца, его биографии и вкладе в развитие народа Саха. Потомки купца отмечают важность проведения подобных мероприятий, которые направлены на сохранение исторической памяти о их предке. Проводим ряд мероприятий в целях увековечения его имени, так как в 2027 году исполняется ему 190 лет. Он не только думал о своем обогащении, он же ведь помогал бедным людям, целому поселку. Он внес крупные пожертвования, его заслуги. И поэтому каждый житель нашей республики, даже России, должен знать таких великих людей, которые внесли огромный вклад.
25 сентября жители села Бердигистях приняли активное участие в голосовании по программе поддержки местных инициатив. Всего в нем приняло участие 573 человека, что говорит о высоком уровне гражданской активности населения. Из предложенных 5 проектов были выбраны 3 наиболее приоритетных направления для развития инфраструктуры. Это ремонт здания Центра досуга имени Егорова, ремонт внутрипоселковых дорог, в частности улицы Мира и переулка Андреева, и ремонт здания культурно-спортивного центра имени Парфенова. По программе поддержки местных инициатив наша администрация участвует с 2017 года. В этом году у нас население еще активизировалось на общее голосование по инициативе граждан. Мы вывели 12 проектов. Из них инициативная группа отобрала 5 проектов, которые набрали наибольшее количество голосов. Центральная районная библиотека Усть-Алданского района развивается в ногу со временем. На ее базе открыли модельную библиотеку нового поколения. В прошлом году сотрудники с проектом выиграли всероссийский конкурс по отбору модельных библиотек. Для реализации проекта в рамках нацпроекта «Семья» с федерального бюджета выделили 15 миллионов рублей. С помощью этого библиотека приобрела новое оборудование, стеллажи для книг, мебель. Все это предназначено исключительно для удобства читателей. В целях модернизации библиотеки были приобретены 3322 тысячи экземпляров книг, сканеры, компьютерная техника для пользователей, VR-очки, графические планшеты для наших молодых читателей. Также приобретен большой планетарный сканер для обновления, пополнения электронной библиотеки нашей МСБС. В Амге состоялось мероприятие «Вдохновение, сотканное хрустальной водой Амги», в рамках которого прошла презентация куклы «Кыз Амма» мастерицы Людмилы Васильевой. Она с 2018 года занимается созданием авторских кукол, и вот на протяжении 2 лет мастерила куклу по костюму Августины Филипповой, сшитой к столетию Амгинского района. Ее наряд в точности повторяет знаменитый костюм, здесь и вышитая бисером якутская лошадь, и традиционные узоры, уменьшенные до миниатюрного масштаба, и символы Амги – пшеница и сардана. А потом она где-то должна побывать же у себя на родине. И потом начала у меня зреть такая вот мысль, да, что ее надо повезти в Амгу. Она обязательно должна увидеть, откуда она родом, чтобы люди, мои любимые земляки, амгинцы, увидели ее. Вот, я поэтому ее привезла. Ага, ну, кроме этой куклы, я сделала еще кукла-стерх, которая летит, потому что у меня ассоциация реки Амги у нас с нашими волшебными птицами стерх. Это были все новости к этому часу. До встречи в дальнейших эфирах.